Сейчас проводится замена пола, отделка стен, потолков, монтируются кабинеты, кабинет неотложной медицинской помощи, кабинет для ультразвуковой диагностики, куда поступает новое оборудование, которое закупается также в рамках этой программы за счет федеральных средств. Намного лучше, чем до этого было. Подъезд сделали очень хороший, внутри там покрашено светло, теперь все не темное. Нравится то, что и для колясок, и для инвалидов удобно теперь будет все. Комнаты отдыха, вот, как главный врач сказал, будут сделаны. Для матерей очень мне нравится то, что грудного вскармливания будет.